тебе идет 26-й год? Давай посмотрим, к чему тебе идет 26-й год. Боже. Ну, во-первых, 26-й год – это возможность тебе избавиться от болезненного состояния. То есть кто-то на самом деле избавится от физических каких-то проблем. Есть моменты, как называется, да, магические удары. И ты знаешь, люди, которые тебе вредили, вот эти пауки, вот эти твари, враги твои, получат бумеранг. 26-й год к тебе идет по справедливости. Он говорит, что в 26-м году Вселенная стучит и говорит: твои враги получат по заслугам. Аминь.